на высокую сопку взойду, на распадки с небес посмотрю. Память птицы летит над землей, над угрюмою дикой тайгой. Здесь стонала, рыдала земля от бессильного крика зыка. Там, где были вчера лагеря, поднялась иван-чаю трава. Страшный сон, как жесток и суров приговор. Становись! Злобно лязгнет винтовки затвор. Колыма, ты великой России земля, сохрани сыновей, дочерей имена. Отбирай для себя самых лучших людей, их на свете немало, бери, не жалей, уводи в свой глухой, богом проклятый край, пусть познают они твой заснеженный рай. Здесь на гордых вершинах увидишь кресты, на печальных деревьях, на трассе венки. Помяни, не держи на людей в сердце зла, поддержи, здесь иначе нельзя, Колыма. И неважно, бурят ты, еврей, армянин, украинец, татарин, ивен или мордвин, только тот, кто умеет любить и дружить, сможет долго и честно на севере жить. Магадан, Москва скорби глядит на тебя, Магадан, жизнь другая, другая страна, купола поднимаются в сильную, в синюю высь. В Колыму ты с надеждой и верой вглядись, здесь живет много сильных и добрых людей, и по белому свету у них столько верных друзей. Славный край, сыновей, дочерей собирай, приглашай в свой прекрасный заснеженный рай. Магадан, маска скорби глядит на тебя, Колыма, жизнь другая, другая страна, славный край. Сыновей, дочерей собирай, принимай свой прекрасный заснеженный рай, принимай.